Thank you. I guess I'm going to have a good one. Редактор субтитров Вибираємо найщиріші барви, скільки світла в імені твоєму, скільки в ньому доблесті і слави. Перемога, ясна перемога, святомиру, свободи і весни. Ми доземно вклоняємося нині всім героям, звитяжцям війни. Шановні білокурадинці, сьогодні ми зібралися біля священного місця для того. Щоб відзначити 69-ту річницю великої перемоги над німецько-фашистськими загарбниками, воєнні дні, печалі й тривоги минулися, а слава не вмира. Вітаємо всіх зі святом перемоги. Народна пам'ять вічна і жива. Для урочистого відкриття мітнгу до слова запрошується голова селищної ради Сергій Іванович Сірик. Уважаемые Белокуракинцы, сегодня у нас великий и светлый праздник. День победы советского народа в великой Отечественной войне. Воюючи з ворогом на фронті або невтомно працюючи в тилу. ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви країну творили для нас з мирним небом над головою. За хліб запашний, за ранки казкові, за райдуги посмішки неньки, за зорі вночі і пісні колискові, у клін до землі вам низенький. Дорогі ветерани! Молоде покоління безмежно вдячне вам за безкварне, мирне дитинство. Ваш подвиг назавжди залишиться яскравим прикладом мужності і героїзму для всіх наступних поколінь. Уважає білокураки, слово предоставляется председателю района государственной администрации Марик Сергею Николаевичу. Уважаемые жители Белокуракинского района, дорогие ветераны Великой Отечественной войны, гости, события Второй мировой войны не перестают поражать силой народного духа, величием подвигу миллионов, которые поднялись на защиту нашего Отечества. Война 1941 45 годов принесла нечеловеческие страдания и жертвы в каждую семью первые дни после вероломного нападения гитлеровской Германии население Белокуракинского района выразило полную готовность отдать все свои силы для разгрома врага. На бой с фашистским нашествием шли мобилизованные добровольцы, мужчины и женщины, рабочие и крестьяне, коммунисты беспартийные, атеисты верующие, люди разных поколений, национальностей, профессий. Всего за период Великой Отечественной войны было призвано на фронт более 9 тысяч жителей Белокуракинщины, но не все вернулись домой. Более 4580 наших односельчан, навечно вписаны в обелисках, монументах, памятниках. Вечная слава всем, кто пал смертью храбрых на фронтах, партизанских отрядов и подполье, ушел из жизни от ран, болезней, голода и неурядиц. На сегодняшний день в нашем районе осталось всего 754 ветеранов Великой Отечественной войны. Из них 42 участника боевых действий. Своим трудом укреплять стабильность нашего государства. Еще раз поздравляю всех вас с святым для нас праздником. Мира вам и добра, счастья и благополучия, веры и перемены, уверенности в завтрашнем дне. С Днем Великой Победы вас! представляется Фомичеву Виктору Степановичу, председателю района организации ветеранов войны и труда. Дорогие товарищи, в истории нашего народа есть события, которые не подвлашны времени. И память о них – моральная обязанность каждого из нас. В летопись нашей отчизны золотыми буквами вписаны майские даты 1945 года. 2 мая воздружено знамя победы над Рейхстагом. 2 мая подписан акт безоговорной капитуляции фашистской Германии. 9 мая салют победы над Москвой. А начиналось это так. Именно 22 июня 1941 года, в то раннее утро, когда миллионы советских граждан еще спокойно спали, внезапно, без объявления войны, гитлеровские вооруженные силы и их сатариты велоро... вероломно вторглись в пределы СССР. Началась Великая Отечественная война. За праве фашистской Германии готовили народам СССР страшную участь. Гитлер подчеркивал, мы ведем войну не для того, чтобы законстрировать своего противника, а для того, чтобы уничтожить объединенного военкомата Миколайчуку Григорию Александровичу. 79 лет назад наши деды и прадеды этот день встречались со слезами на глазах. Для них День Победы был более чем праздником. С этим днем все, кто был на фронте или в тылу, связывали свое счастливое будущее. Верили в спокойную, мирную жизнь и процветание своей страны. Потому что все были патриотами своей родины. Сегодня наша страна и все мы переживаем далеко не лучшие времена. Снова на нашей земле гибнут люди и льется кровь. Но даже не это самое страшное. Самое страшное в том, что мы перестали понимать друг друга. Мы, украинцы, перестали быть едиными на своей же земле. Мы стали видеть друг друга врага. Только потому, что он инакомыслящий. С оружием в руках мы никогда не добьемся единства. Поэтому призываю всех быть терпимыми и не прибегать к насилию. Дорогие ветераны, жители и гости Белокуракина, поздравляю вас с Днем Победы. Желаю всем здоровья, благополучия и мира. Спасибо. предоставляется председателю районной организации ветеранов воинов афганцев Черникову Владимиру Ивановичу. Дорогие ветераны, дорогие земляки, от имени районной организации ветеранов Афганистана поздравляю вас всех с 69-й годовщиной Великой Победы, победы национального советского народа в Великой Отечественной войне. Это поистине великий праздник, воплотивший в себе героизм Наших отцов, дедов и прадедов. Миллионы наших соотечественников отдали свои жизни в борьбе с фашизмом и освободили все человечество от коричневой чумы. Но в настоящее время все мы видим, что на Украине процветает разум неонацистов, различных ультраоткровенных откровенных фашистов. Разрушаются памятники, идет гумление над местами захоронений, переписывается история, идет подмена общечеловеческих ценностей, население стянуто в гражданскую войну. По всей территории нашего государства, а особенно на его востоке разруливали руку вооруженных людей, царит хаос, происходят массовые убийства мирных граждан, грабежи, мародерство. Все происходящее очень негативно сказывается на формировании мировоззрения подрастающего поколения. Какое будущее мы им готовим? Мы не должны допустить дальнейшего разжирания пламени гражданской войны. А война это кровь, смерть, голод, разруха. Неужели за это отдали свои жизни наши деды и прадеды? Все мы должны сплотиться и сообща навести порядок в нашем общем доме, в Украине. За нас этого не сделает никто. Ни Россия, ни Европа, ни Соединенные Штаты Америки. Только на нас лежит вся ответственность за будущее наших детей и внуков и всей страны в целом. Я всем желаю, прежде всего, мирного неба над головой, здоровья, благополу предоставляется депутату Верховного Совета, Панчарову Сергею Васильевичу. Уважаемые ветераны Великой Отечественной войны, дорогие белопракинцы, 9 мая мы отмечаем очередную годовщину победы советского народа в страшной войне с фашистами. Уже седьмое десятилетие. В наших сердцах не тускнеет и не стареет светлая память о великой победе. Помнят о ней и седые ветераны, и дети войны, и большинство современной молодежи. Помнят, потому что сквозь пространство и время оно наполняется особым смыслом и содержанием нашу историю, культуру, жизнь общества и каждого человека. Победа далась огромной ценой. Победа окроплена кровью павших и слезами скорбящих матерей и вдов. Была отлита из боли и горечи потерь. Страшная война, развязана нацистами, искалечила миллионы судеб. В прах обратила миллионы человеческих жизней. Победил советский народ, советская система власти. Победили мужеством и героизмом фронтовиков, партизан, подпольщиков – самоотверженностью рабочих и христиан наша общая победа бесценна. Наш долг и обязанность хранить и беречь наследие великой победы, особенно сегодня, когда полстраны записали преступники только за то, что люди по-другому мыслят, э, по за то, что люди э, мыслят по-другому, чем предшествующие власти политики. Сегодня развязана и ведется война против собственного народа. Льется кровь, гибнут люди. Вся страна в баррикадах. Травм в сердцах миллионов вызвала трагедия в Одессе, которая стала хатынью 21 века. Неспокойно и в нашей родной Луганщине. Все мы 69 лет жили без войны. И сегодня все хотим мира. Только диалог, и взаимопонимание способны сохранить страну единой. Для нас, наследников победителей и освободителей, день 9 мая ⁇ это та граница, которую мы защищали, защищаем и будем защищать. Наши отцы и деды, победители и освободители, а мы, дети и внуки победителей и освободителей, не позволим сделать из наших предков оккупантов и сами никогда не смиримся с наследственниками фашистских захватчиков и их националистическими пособниками и не отдадим Западу ни пяди своей земли. Сегодня сотни тысяч наших граждан в Украине придут с фотографиями своих дедов и прадедов к вечному огню, мемориалам, памятникам, могилам советских солдат, чтобы поклониться павшим и отдать почести ветеранам. Их остается с каждым днем все меньше и меньше. И мы вдвойне рады видеть здесь с нами участников боевых действий. Низкий поклон вам, фронтовики, вдовы погибших, дети войны, труженики тыла. Вы спасли страну для нынешних и будущих поколений. Мы ваши вечные должники. Живые, павшие, вы с нами. Бессмертие вы обрели, вы пронесли. Победы с нами, поклон вам низкий до земли. С праздником победы, дорогие товарищи! Глубоко ветераны Великой Отечественной войны, жители района гости, сегодня в этот светлый, святой праздник Победы в Великой Отечественной войны. От всей души хочу поблагодарить вас, глубоко очтимые ветераны за то великое святое дело, которое вы, не щадя свои силы, здоровья, жизни, защищали Отечество и приобрели эту великую победу, которую каждый из нас обязан глубоко чтить, помнить и ценить каждую минуту, каждую секунду, каждый миг. Сегодня, говоря о многих проблемах, которые здесь существуют, я хочу сказать одну мысль, хочу, чтобы вы меня услышали. Сегодня, как никогда, нам нужно единство. Единство каждого, единство всех вместе. На каждой территории, в каждом селе, в области, в державе. Потому что сегодня пытаются вот такими действиями расшатать. Появляются всевозможные строения, неуверенность. И каждая территория, которая способна самоорганизоваться, внутренне, психологически, идеологически, быть последовательно, северной традициям и истории, только это даст успех и залог нашей победы во всех тех задачах, которые стоят, и всех тех проблемах, которые сегодня существуют. И хочу их констатировать в очередной раз, потому что сегодня праздник, а это светлое, а значит это праздник души. И я вам желаю всем много лета с праздником счастья, любви, здоровья. Православная церковь, которая вместе со своим, с русским нашим народом переживала горечь войны и радость победы, всегда молится с благодарностью Богу о даровании нашему народу победы над немецко-фашистскими захватчиками. Всегда молится о здравии тех, кто своими трудами, своим здоровьем добывал победу. И всегда молится о покоении тех, кто всю свою жизнь положил ради победы ради борьбы за радость и чистое небо над, нашим, над нашей землей и радости своим потомкам, и радости нашему народу. Помолимся же сейчас, возгласим вечную память всем погибшим, всем защищавшим нашу Большую Родину. В облаженном успении вечный покой подой... общим рабом Твоим, Возьем и воинам православным, Жизнь свою за веру и Отечество На поле брони положившим, И всем защиту Отечества подрудившимся И сотвори Поколення слово представляється учащенця Білокураківської школи номер 1 Софії Білянської. Шановні учасники мітингу, дорогі наші ветерани, у літописі нашої держави є дата, яка об'єднує нас усіх. І молодих, і дорослих, і поважних за віком. Ця дата 9 травня. День перемоги найсвятіше і найвеличніше свято для кожної людини, нашого народу, всієї світової спільноти, для нашого молодого покоління велика вітчизняна, то вже далека історія, але тільки не для тих, хто пройшов крізь пекельний вогонь. І тепер, коли великої перемоги нас віддаляють 69 років. Варто ще раз замислитися над тим, який безцінний здарунок зробили нам наші визволителі, наші земляки, наші ветерани. Мир і спокій на рідній землі це найголовніше в існуванні людини. Маючи їх, ми мріємо, навчаємось, творимо, будуємо майбутнє. Високим зразком мужності, сили духу, самопожертви, тяжкої ратної праці, залишаються для нас солдати-перемоги. Громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, де мами не вкриється неба блакить. Шануймо пам'ять загиблих в роки великої вітчизняної війни хвилиною мовчання. Вітаємо зі святом ще раз щиро! Живіть здорові, щасті і теплі. Бажаємо любові, світла й миру на нашій рідній і святій землі. В знак пам'яті про героїчні подвиги, мужність та відвагу воїнів і на знаменування 69-ї річниці перемоги радянського народу у великій вітчизняній війні покладаються гірлянда. Вінки, квіти до меморіального комплексу. Скорботна мати, бюстів героїв Радянського Союзу, меморіалу воїнам-інтернаціоналістам. посвященный 69-й годовщине победы советского народа в Великой Отечественной войне является запретием. Для ветеранов э, на танцевальной площадке будет организована полевая каша и наркомовская 100 грамм. Просим их туда пройти. Для жителей нашего поселка, в районном доме культуры, будет праздничный концерт. Пожалуйста,